Так, мы берем, подставляем расческу к виску. Подставляем расческу к виску. Вот таким. Вот снизу вверх получается. И убираем, получается, все то, что считаем нужным. Желательно не приставлять расческу к голове, не прижимать, а держать ее под неким углом. Вот здесь видите что-нибудь? Видите, я держу ее ровно, не прижимаю к голове, а делаю некую грань, получается. Сейчас увидите, видите, так ровно подставляю, держу ее, получается, ровно. Там. У нас же, смотрите, в чем нюанс. У нас голова, как здесь идет по окружности, так и здесь идет по окружности. Мужские стрижки, они квадратные должны быть. Означает, что круглых граней желательно не делать. Поэтому мы будем делать грани квадрата. Ну, стараться припекать к квадрату. Поэтому что для этого нужно? Для этого нужно поставить расческу и держать ее вот таким образом, видите? Параллельно стене, грубо говоря, не прижимать ее к голове, тем самым ломая угол. Видите, так есть угол, так нет угла. Так окружность. Квадрат, окружность. Нам нужен квадрат. Поехали. Быстренько подставляем расческу вот с такой плоскостью и срезаем. Что мы видим? Видите, вот она, некая плоскость получается. Так же самое продолжаем. Мы создали плоскость и продолжаем идти назад, туда. Если бы мы создали здесь круг, видите, как было бы что-то вот такое. А мы создали здесь более такую квадратную плоскость.